Раньше здесь деревня была, а теперь овраг наш. Ребята, нашел! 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 Ура! Гордый дверцу нашел! Ура! Дверца, исполнение всех желаний. Чур, я снова буду на даче. Дача, закаты, котлеты, рассветы, котлеты. Котлеты, рассветы. Показывай. Вот, круглая. Дурак ты круглый, не чуешь, человеком пахнет. Собачья дверца другая. Найдешь, не ошибешься. Осень пришла. Я всегда удивлялся, вроде у нее ног нет, а приходит. Что у вас с лапой? Пустяки. Когда я страдала лапой, мне ставили диагноз и мазали мазью Вишневского. Привет, ваше благородие. Эй, пойдем со мной. И я пошел. Извини, живу небогато. Ха, а мне его конура сразу понравилась. Не надо бояться, что что-нибудь поцарапаешь. Голодное брюхо к лечению глухо. Поешь и подлечимся. Потерпи чуток. Вот и все. Спи, отдыхай. И я уснул. Вообще-то с котами разговаривать не принято, но Ямамото умный. А по мне все равно в чьей голове ум, пусть даже и в кошачьей. Болит? Честь выше боли. Кодекс самурая, друг мой. Ему не понравилось, что я не поймал мышь, он меня оскорбил. Я ударил его мечом лапы. Он ответил мечом кочерги. Ты молодец. Умеешь постоять за себя. Титул обязывает. Скажи, не слишком ли я непреклонен? В самый раз. Да ты и без них проживешь. Да, построю себе гнездо рядом с галками. Это очень удобно. На обед буду брать по одной галке. А галкам ты об этом говорил? Вот еще. Какая им разница? Галкой больше, галкой меньше. Рубиянка! Только попробуй влезть на мой балкон! Раздеру! Достижение причины неудачи, победа над неудачей. Замок надо запереть гнездо. Зачем тебе замок? На гнезде и двери нет. Ау! Дельное замечание. Всех перекусаю! Клочья разорву! Ау! Ваше благородие! Привет, привет! Простите, пожалуйста. Извините.
Да ничего страшного, ерунда. Ой. Вот мне лапу починили, Ямамото свою сам залезал, а наш хромой, он всегда хромой. Хромой. Вот мы тут во враге, вроде стая. А зачем нужна стая? Стая? Ну, теплый бок рядом. Чужому вместе облаять. Не, не то. Вот был у нас у каждого свой человек. Мой всегда знал, когда мне поесть, когда погулять. А теперь у меня стая. Вместе забыть, что ли, проще? А мне и забывать нечего. Вот как это, свой человек? Это как будто ты нашел собачью дверцу. А кошачьей дверцы вовсе нет. Я у Ямамото спрашивал. Мышь, сам понимаешь, что мне стоит при моем владении боевыми искусствами поймать мышь. Но это как-то неопрятно. И потом, кто имеет право мне приказывать? Скути, скромотища, не противно тебе гордый скотом ляши. Не твое дело! Только попробуй залезть на мой балкон! Только попробуй ограбить мою квартиру! Только попробуй плюнь на меня! Только попробуй! Всех прикусаю! Клочья разорву! Эй, ты! Балаболка! Спускайся вниз, поговорим! Раздери меня и разорви! Посмотрим, как это у тебя получится! Искалечу! Изувечу! Раскурочу! Порешу! Порешу! Голубчик, надо принимать что-нибудь антинервическое! Пустой базар, пошли отсюда, псы! Рыжий, здорово! А мне и угостить тебя нечем. Ну, хоть прогуляешься. Это он напрасно про угостить. Идти рядом, просто так, тоже славно. Мой хозяин, бывало, тоже шагу без меня не шагнет. Умнейший был человек, его так и звали, профессор. Профессор кислых щей. Когда ты смеешься, мне делается грустно. Про то, что сейчас увидите, я бы вовсе не рассказывал. Да уже с песни слова не выкинешь. Даже из самой грустной. Хочешь есть? Не знаю. Принесите кость. Спасибо. Ну, это... Прощайте. До свидания, хромой. До скорого, хромка. Ты, хромой, не боись, помирай спокойно. Гордый, там... У коровьего куста мячик мой спрятан. Хороший мячик, совсем новый, только с дыркой. Возьми себе. Ладно. Гордый, надень мне на нос твое колечко. Хромым можно было поговорить. Иногда хочется с кем-то поговорить. Даже без слов.
черный. Я буду в стае вместо Хромого. Нет, ты не вольный пес. Ты привязанный только без ошейника. Ждешь, когда тебя посадят на цепь. Запомни, мой человек никогда не привяжет меня. Отпусти, отпусти, я тебя покусаю. Черный, черненький, помоги. Нам дали мясо, а потом... Черный, меня чуть не задушили. Скажи ему, что с нами так нельзя. Скажи Чего ему. Чего полезли? Зачем мясо брали? Песик, песик, иди сюда, песик. Иди сюда, псик. Негодяй, негодяй, я тебя покусаю. Не плачь, кроха, я не дам тебя попить. Уходи, гордый, спасайся. Это моя собака, отпусти. Твоя? А где ошейник? Вот. Бери. Видал я ошейники покрупнее. Пусто стало во враге. И на душе пусто. Хочешь, живи у меня. Только я сам не решил, оставаться мне у них или нет. Эй, эй, приятель, постой-ка. Что же ты не ругаешься? Не хочется. А как там внизу, хорошо? Нормально. Выходи, пройдемся. Не могу, лапы у меня того. Вот как. Эй, рыжий, скажи, как это жить во враге вольным псом? Лучше этого ничего не может быть. Ваше благородие, рыжая твоя голова. Пойдем домой. А собачью дверцу я так и не нашел. Ладно, как говорится, пес с ней.